Песня о самоходе. Это значит самовольная отлучка. Ну, короче говоря, когда без разрешения куда-нибудь убежал. Был пойман вечером, а днем у генерала был прием. И генерал кричал: я так и знал, я накажу вас, апока, я отправляю вас в войска. Вы служите, мы вас подождем. Прошло еще 4 дня, и снова вызвали меня. И генерал кричал: нехорошо, сегодня ночью вы опять ушли по городу гулять. Вас офицер в казарме не нашел. Я 30 лет до эполет служил, забыв про белый свет. Зато хош и дурак, но генерал тупой до слез, я службу нес, а вы, я рапортом донес, что вовсе к вам доверие потерял. Я вышел злой, без всяких мер, но курсовой мой офицер тотчас себя поставил мне в пример. Он и деколь разрешения нет, не бегал даже в туалет, хоть был готов, как юный пионер. И через час от этих слов я тоже был совсем готов, и через черный ход я в самоход. За 20 бед один ответ, ви от Дзержинского привет, взаимно согласимся на развод.